Слушайте, я обещал, что каждый четверг, пока я здесь, я хочу рассказать нам, нашим людям, и помочь нашим верующим выбраться из финансовых проблем. И больше всего подготовиться к жизни в постсоветское время, посткоммунистическое время. Когда если мы действительно идем на Запад, а это похоже, что так оно все и будет, что мы идем в Европу, то слушайте, капиталистическая система, она жесткая система, она не беспощадная система. И вы знаете, что мы обнаружили? Мы обнаружили, что люди сейчас, после того, как Польша, Венгрия вошли в Европу, сейчас, если вы поедете в Ужгород, вы увидите, что Венгрия, Словакия и поляки все заезжают в Украину, чтобы покупать продукты. И они покупают даже бензин с Украины. Они покупают, я сам даже видел, как люди покупают, грузят Кока-Кола и Фанта и так далее. Я говорю, что это такое, они делают? Говорят, что это же Венгрия. Потому что вошли в Европу, и жизнь стала веселая для тех, которые не в состоянии. Здесь у нас еще все дешевле, поэтому они сюда приезжают. Это как сейчас происходит в Польше. Люди плачут страшно. Что начнет происходить? Поймите, братья мои. Начнут выселять людей из квартир. И не важно, что вы плачете. Сейчас вроде бы говорят, но это только разговоры сейчас. Но когда это будет капитализм, это будет четкое. Почему люди в Америке, везде, люди остаются на улице, становятся бомжами? А это еще ничего, то, что мы видели до сих пор. Так что надо будет выселять, за не оплатить за воду, за не оплатить за электричество, за газ, за связь, за квартплату и так далее. Это серьезно. Так что нам надо уже начинать готовить себя сейчас. Как мне выйти на такое положение, чтобы нам не посрамиться? 10 лет, пока мы войдем в Европу, это большой срок. 10 лет достаточно нам, чтобы подготовиться. Тем более, это может быть не только, это может быть еще больше 10 лет, минимум 10 лет говорят. Это может быть 15 лет, пока мы войдем в Европу. Но за 15 лет, друзья, если мы что-то сейчас начнем делать, точно Европа принесет нам пользу и принесет нам благословение, а не разочарование. Вы понимаете мою логику или нет? Теперь, потому что некоторые люди пришли в церковь в четверг и говорили, ой, я так ждала, чтобы пастор начал рассказывать или говорил об Иисусе. А он вот о деньгах говорит. Слушай, Иисус на небе и в наших сердцах. Но даже то, что Иисус в наших сердцах, если мы будем умереть от голода, Он уйдет из нашего сердца. Если ты не будешь кушать твое тело, кормить твое тело, да? Иисус покинет, и даже Иисус покинет твое тело. И твой дух даже собственно покинет твое тело. Да? Мы иногда очень консервативно относимся к церкви. И мы думаем, что церковь это должна быть только, где мы говорим о духовных вещах. Это тоже, между прочим, духовные вещи. И Библия говорит, что даже Библия говорит, за все отвечает серебро. Деньги за все отвечает. Поэтому лучше нам научиться разбираться с деньгами, чтобы Иисусу не было стыдно за нас. Когда мы будем просить у своих родственников одолжить нам то, или одолжить нам то, когда мы будем просить у наших детей, заплатить за мою квартиру, он говорит, я не могу, чтобы наши старости с вами не были в позоре. Вот это делает больше достоинства, больше славу Богу, чем когда мы идем протянутой рукой и просим что-то у кого-то. Поэтому Бог дал нам Библию, а в Библии все темы жизни есть, включая деньги, принципы и законы, как деньги работают, так, чтобы мы не посрамились, так, чтобы деньги служили нам, так, чтобы мы могли ему еще лучше служить. Вы поняли меня или нет? Итак, есть одно очень широко понятное понятие.
истина. Деньги, богатство вообще-то, мы, как верующие люди, зачастую думаем, что богатство это кому повезло. Или это богатство становится богатым, кому кого Бог благословил. Или кому повезло, или отобранные, избранных людей, они становятся богатыми, потому что им везут, или так Бог постановил. Слушайте, это ложь. Да, иногда так бывает, но может быть в 20% случаев. Но 80% случаев, слушайте меня, богатство и деньги приходят только в руки тех людей, которые знают законы о деньгах, которые знают, как законы о деньгах действуют, что такое деньги, его природу, его законы, принципы и что управляет, как управлять деньгами. Вот тех людей, которые это знают и понимают, к ним деньги будут идти. Притчи. Одно из моих любимых местописаний в Библии. Притчи 23. Или, вернее, 13:23. Притчи 13:23. Что здесь написано, друзья? Здесь написано такие слова. Много хлеба бывает и на ниве бедных, но некоторые гибнут от беспорядка. В другом переводе написано, что много хлеба бывает на ниве бедного, но гибнет без некоторых. Гибнет это все. Все это гибнет из-за беспорядка. Послушайте меня внимательно. И считайте, посмотрите на эти слова, что написано, что много хлеба бывает на ниве бедного. Слушайте меня тогда. Мой вопрос такой. Если он бедный, нелогично что-то. Как это много хлеба бывает или на ниве бедного, чего тогда он бедный-то? Чего тогда он бедный, если много? Заметьте себе слово «много». Если много хлеба у него в земле, то чего тогда он бедный? Интересно. Вам такой вопрос не напрашивается? Чего тогда он бедный? Во-первых, конечно, потом вторая часть этого местописания говорит нам, вроде бы, почему он становится бедным. Но давайте разберемся с этой фразой сначала. Бедный человек, много хлеба бывает. Бог говорит, что это имеется в виду? Вот это бедный человек, у бедного много бывает хлеба, но он все равно бедный. О чем это говорит? Как я понимаю Бога? Что он имеет в виду? Во-первых, напишите. Бог не создает, не обделяет человека. Вот так лучше. Бог никого не обделяет. Я правильно слово выбрал? Господь никого не обделил в жизни. Что вот ты будешь бедным, а вот ты будешь богатым. Вот тебе я буду давать хлеба много, а тебе вообще ничего не дам. Но эта фраза, что много хлеба и на ниве бедного, значит и бедному Бог дает хлеб. Нет, вы поняли, да? Значит и бедному, и богатому Бог дает много хлеба. Даже бедному Бог дает много хлеба. Вот суть. То есть Бог дает хлеб, здесь не обозначает хлеб, который мы кушаем. Иногда это хлеб, который мы кушаем, но здесь имеется в виду вообще-то возможности. Возможности. То есть Бог дает всем на свете возможность. Бог не есть лицеприятный Бог. Бог дает возможность всем. И бедному, и богатому. Но здесь, в этом местописании, обращается особое внимание на бедного. Чтобы мы задумались. Если Бог всем дает,
И бедному там числе, что тогда его сделал бедным. Так что это первое, что вы должны заметить. Бог нелицеприятен. Он никого не обделяет. Он дает равную возможность как бедным, так и богатым. Но какая же разница между ними? Разница ключевая между бедным человеком и богатым человеком, во-первых, заключается в том, что бедный человек постоянно жалуется. И говорит, мне мана дана, посмотри. Почему этому дали 5 талантов, а вот Бог только знает, почему мне только 1 талант дали. Поэтому пойду, возьму свой 1 талант и нарую что-то, и его похорону где-то. Спрашиваю. Вот если бы мне дали 5 талантов, и я тогда смог бы заработать. А Бог говорит, дурак. Ну, как там он сказал? Бессмысленный или как? Глупый. Бог ему говорит, ну глупый человек. Глупый ты, и не только глупый, лукавый плюс тому же. Ты не только глупый, ты и лукавый. Ты и трешь с Богом. Так Бог нам всем говорит. Слушайте, друзья, когда мы с вами смотрим на состоятельных людей этого города, на богатых людей, может быть, мы точно таким же образом думаем, как тот бедный. Если бы у меня тоже была бы такая возможность, конечно, я бы тоже что-то сделал. Если бы мне дали тоже побольше. Вот им, конечно, хорошо, потому что у них много есть. А что мне с моими $100? Они, конечно, могут заработать, конечно, потому что вот его папа богатый, или мама богатая, или у него папа в компартии работал, мама еще в секретариате, какое-то объяснение, оправдание и так далее. Не замечая при этом, что Бог так говорит, хорошо, ладно, пускай у него будет больше где-то возможность, чем у тебя, но 7-то он дает возможность. Это же 7 он дает возможность. Другое дело в том, что один, Библия говорит в другом месте Писания, по-моему, Притчи 22 главе, написано, или 20, написано, разница между богатым и бедным в его глазах. Один видит возможность и воспользуется им, а другой не замечает. Он не замечает. Потому что, братья мои и сестры, есть огромная разница между тем, между смотреть и видеть. Вот большинство людей на свете вообще только смотрят, looking, but they never see. Они только смотрят, но никогда не видят. А тот, который становится кем-то в жизни, это тот, который не просто смотрит, смотрю все, но не могут видеть. Вот те, которые становятся кем-то в жизни, они умеют видеть. Допустим, я помню, как один немец приезжал, я уже вам рассказывал, в Украину, и говорит, боже мой, пастор Sunday, у вас бизнес opportunities, бизнес возможности, деньги прямо валяются у вас здесь. Посмотри, какое место можно было бы убрать. Посмотрите, где можно было посадить зеленый. Посмотрите, какие у вас здесь земля. Посмотрите, это у вас прямо валяется земля. Но деньги вообще валяются, говорит. Я говорю, а где валяется? Еще что не вижу. Сразу не понял. Потом дошло. Он говорит, посмотрите, разрушенные заводы. Посмотрите, это не работает. Сервисов нет. Этого нет. Говорит, это же деньги, возможно. Это же... Он видит. Он видит возможности. Он видит, что можно было создать. А мы, что мы делаем, когда мы даже видим проблемы? Что у нас нет сервисов. Мы начинаем жаловаться. Вот здесь у нас все злые такие.
Ведь возможно, чтобы тебе создать этот сервис, который некоторые, видят проблемы, а богатые люди, или состоятельные люди, или люди, которые шустрые в жизни, которые состоятся в жизни, знают, что каждая проблема – это также возможность заработать. Каждая проблема – это скрытая возможность. Каждая проблема – это скрытая возможность. Допустим, кто-то говорит, что в Украине нету бензина. Класс! А умные люди понимают, это время заработать. Потому что как раз, когда нету бензина, тогда можно найти и продать подороже. И тогда ты заработаешь больше, чем когда у изобилия бензина, тогда никому не нужно будет продавать, потому что все есть. Понимаете, что я говорю? Есть разница, то есть люди, бедные люди смотрят и не видят. Знаешь, что они видят? Проблемы. И жалуются. То Кушма плохой, то Ющенко теперь уже плохой. То страна вообще плохая. То вообще планета плохая. Слушайте, друзья. Если вы смотрите и видите только проблемы, значит, у вас перспективы мало, чтобы что-то изменить, и чтобы состояться, и что-то вообще видеть. Надо нам, вот богатые люди, они умеют смотреть и задавать себе вопросы. Что я могу с этого делать? Что я могу изъять с этого? Какой может быть здесь возможность? Какую услугу можно здесь приложить? Какой здесь можно приложить помощь? Какой можно приложить здесь? Они задают себе вопросы. Они копают себе. Они ищут в библиотеках. Они ищут в интернетах. Они ищут в отношениях. Они разговаривают с людьми, которые умеют что-то делать. И таким образом судьба также и поспешествует им. Но то, что всем Бог дает хлеб на ниве, то, что всем Бог дает возможность где-то за что-то ухватиться, и где-то что-то заработать, и где-то выкрутиться, это 100%. Мы с вами даже не понимаем, сколько раз Бог уже давал нам миллионы возможностей. То есть возможности на миллиарды, на миллионы. Но мы как смотрим и даже не замечаем. Проблема. То есть много хлеба на ниве. Бедного, но из-за беспорядка все гибнет. Почему? Что такое здесь слово беспорядка? В этом стихе, который мы читали. Да? 23 стих или какой? Да. И он говорит, что из-за беспорядка. Что такое беспорядка? Бог даже дает иногда какие-то возможности. Но мы из-за того, что не знаем, как упорядочить, как что с ним делать, то есть нет управления, мы не делаем порядок с тем, что Бог нам дает. Мы его выбрасываем, мы его уничтожаем. Гибнет. Допустим, давайте я вам, кто из нас работает? Молодцы. Кто из нас даже не работает, но что-то получает? Пенсию или помощь, или на детей, как мы называем, алименты, или что-нибудь получает откуда-то. Good? No. Здорово. Слушайте меня, друзья мои. Вы слушайте меня. Если вы что-то получаете, это уже счастье. Вы послушайте меня, пожалуйста. Знаете ли вы, что большинство стран мира, даже никто ничего никому не дает. Знаете, что в мире есть страны, которые не получают алименты. Не дают алименты. Не принято. Знаете об этом, нет? Добро пожаловать в реальность. Знаете ли вы, что есть страны, где не дают пенсии? Знаете ли это? Добро пожаловать в реальность. Теперь, знаете ли вы, что есть страны, где не дают пособие по безработице, да? Мы говорим, безработице. И, по-моему, у нас даже не дают, по-моему. Уже дают сейчас.
Но раньше вообще тоже не давали у нас. Но если вы безработный, здесь у нас сейчас, Эло, слушай, это правда. Если ты безработный у нас сейчас, ты можешь идти в свой район, трудоустройство, потому что у нас члены церкви уже сидят прямо здесь. И в прошлый раз, когда я об этом проповедовал, они говорили, ты можешь идти своим планом, ты можешь идти говорить, вообще я безработный. Тебя обучают в течение 3 месяцев, или в течение 6 месяцев, или ты можешь идти и сказать, что мне не нравится моя работа, я меньше плачу, я получаю, я хочу повыситься, квалифицироваться. И тебе за счет государства обучают. Сейчас есть такие службы у нас. Государство выделяет бюджетные деньги на это дело. Но некоторые из нас, мы даже не знаем. Почему? Потому что мы живем в стране, существуем, болтаемся туда-сюда и ничего не видим. И тебе обучают, а потом дают тебе деньги для... Тебе говорят, чтобы ты написал проект. Или приложение, коммерческое приложение. Тебе учат, как это написать. Ты пишешь это, а потом тебе дают определенные деньги, чтобы начинать свое дело. Это есть у нас в стране на сегодняшний день. Если вы не знаете, поинтересуйтесь. Это есть. Помимо того, друзья, даже некоторые у нас в церкви здесь получают квартиры. Молодые люди получают квартиры от государства, потому что им меньше 30 лет или меньше 35 лет. И есть такие проекты, такие приложения государственные, программы государственные, которые дают таким людям, молодым семьям, получить квартиру. Но есть некоторые у нас в церкви, которым им меньше 35 лет, они молодые семьи, они живут в квартирах, они снимают и платят еле-еле выживают. И они не идут на эту программу. Почему? Люди ходят, но не видят. Пора нам начинать видеть. И не только полагаться на слухи. А кто-то пошел, но не получилось. Пойди сам. Сказали что-то. Нет, сам выясни. Не будьте лентяйнами, не будьте ленивыми. Выясните для себя. Кто-нибудь слушает меня или нет? Но не об этом я хочу сейчас говорить. Хочу говорить более конкретно. Как в цивилизованных странах зарабатывают деньги? Я хочу вам сказать, что точно как и в Украине, как 90% людей жалуются, то на власть, то на бензин, то на что-то. Даже в самой богатой стране мира, точно так же люди жалуются. Точно такой же процент людей жалуются, вот то, не то, это Буш плохой, тот Буш хороший. Сейчас я слышал, что начали показывать в Киеве здесь, по нашему телевидению, программы одной негритянки, ведущая, очень известная, Опра, да? Кто уже смотрел? Это дешевая такой массовая культура, которая делает. Но, несмотря на то, что это массовая культура, она миллиардерша. Не миллионерша, а миллиардерша. Она самая богатая женщина, по-моему, сейчас в Америке. Женщина, самая богатая. Потому что делает такие передачи. И иногда она делает такие, благотворительности. И, допустим, предлагает, кто не имеет машину, или кто хочет менять свою машину, и все идут в Америке. И вы увидите, какие истории люди рассказывают. Или у кого нет чего кушать, или кто-то кушает. Они все выглядят нормально. Но так вы даже не поверите, что такие вещи могут быть в Америке. А это люди нормальные, средний класс. Люди идут на эту передачу, чтобы оговариваться, такие ерунду говорят. Но эта ерунда намного лучше, чем у нас окно, которое из России приходит. Так что, если это массовая культура, то вообще, я не знаю, какую-то культуру мы назовем. Тут адская культура вообще. Да, но это неплохая передача, но все равно это для сорт людей, которые... Но ничего. Но вот,
Чему я говорю, что даже в самой богатой стране мира также жалуются. Когда выборы, дерутся, вся страна дерется. Надо выбрать того, надо выбрать того. А 5% людей, которые знают законы, как деньги действуют, к ним всегда деньги идут. Они вообще им все равно, кого выберут и так далее. Они свои деньги всегда делают. Итак, деньги не зависят от того, в какой стране мы живем. Деньги и благосостояние не зависят от того, какое правительство мы будем иметь. Конечно, зависит. Вы понимаете, что я говорю относительно. Конечно, если ты в Америке живешь, даже если ты бомж, ты получаешь пособие $1000 в месяц. А если ты в Украине живешь, даже если ты работаешь, ты не можешь получить 1000. Но это все равно, это человек, который даже в Америке получает $1000. Это все равно не благосостояние. Потому что ему надо платить за больше, за квартиру или, короче, вы понимаете, что я имею в виду относительно. То есть, относительно твоя жизнь не зависит от страны, где ты живешь. Все зависит от меня и Бога. Давайте мы примем это решение для себя. Мое благосостояние зависит от Бога, но больше всего от меня. Вы понимаете меня или нет? Но что касается благосостояния и что касается денег, кому деньги идут, как стать богатым? Испокон веков истина, есть истина, что деньги идут только к тем людям, которые знают, как деньги работают, как деньги действуют, законы денег. И есть определенные истины, которые нам нужно знать, чтобы стать благосостоятельным. В прошлый раз я говорил об одном принципе. Первый принцип, чтобы накопить капитал или построить портфолио, мы говорим на английском, по-русски как портфолио тоже, да? Да, не фундамент, я хотел сказать. Платформа, нет. Хорошо, давайте скажем платформу. Если мы хотим построить платформу финансовую для своей жизни, и если мы хотим начинать иметь независимость, нужно его строить. Это напишите, первый закон. Благосостояние строится моими руками. Не государственными руками, не Ющенкины руками, не Тимошенкины руки, моими руками. Благосостояние нужно созидать, нужно уметь строить. Как строится благополучие? Первый закон. Первый закон. Это должно для вас стать закон. Я это говорил в прошлый раз. И я еще его повторю сегодня. Не важно, насколько мало вы зарабатываете. Что я сказал, нужно что? Нужно выработать у себя культуру сбережения. Или как мы называем, окладов, или отклады. Оклады, да, или как мы называем? Сберегать, да. Надо выработать себе, дети, родители, детей, которые бегают. Возьмите ваши детей под контролем, Кто-нибудь, возьмите этого ребенка, чтобы не бегал. Группа порядка, помогите им, чего вы смотрите на меня, как будто вы... Значит так, первый закон, нам нужно научиться культуре сбережения. Нам надо, это должно стать культурой для всех нас. Даже если вы студент или студенткой, слушайте меня, культура сбережения, оно самое лучшее искусство, которое у вас может быть. Самое лучшее искусство. Культура, самая лучшая культура есть в финансовом плане. Не ждите, что деньги придут на вас, сваливает на вас небо. Потому что некоторые верующие так и думают. Я буду молиться, а Бог сделает чудо. Слушай, тебя посадить надо. Потому что то, что ты называешь чудо, может быть, это грабеж кого-то. Бог не соберет от кого-то, а тебе отдаст. Слушай, умненький такой. Буду только молиться, а Бог вот откроет небо и даст мне. Бог дает идеи. Бог дает возможности. Бог дает контакты. Бог дает условия. Но деньги у него там на небе не печатаются.
Что не скажите, Бог на небе не печатает деньги. По очень простой причине. Если бы он это делал, он бы был фальшивомонетчиком. И кто знает, что Бог, он не фальшивомонетчик. Потому что, как мы с вами не молились, если даже Бог, мы так помолимся. И эта молитва сдвинет Бога так сильно, что Бог скажет, хорошо, все, давайте я что-то сделаю. Я буду это самое, я сделаю деньги, я дождем деньги на суда вам. Знаете, он тем самым нам не сделает благо. Во-первых, он только сделает нам хуже, чем. Потому что когда деньги не учтены в экономике и не подкреплены производством, дается и сваливается так, знаете, что это создается? Инфляцию. А что такое инфляция? Много денег. Помните, в 90-е годы, кто уже жил в Украине? У вас миллионы, потому что правительство только печатали деньги. И все стали миллионерами, потому что миллион это $1. Все стали миллионерами, а с этими миллионами ничего нельзя будет купить. Бог, он есть Бог порядка. Поэтому и Бог с неба не посылает деньги никому. Что нужно делать? Чтобы экономика это стала благо, нужно что-то производить. Надо что-то делать. Поэтому Бог ждет, пока ты что-то начнешь делать. И когда вы начнете что-то делать, Бог идет вам навстречу. Дает вам больше контракты, больше условий. Приводит честных людей. Дает вам контракт, сделки. Надо что-то делать. Это первый закон. Это сегодняшний закон. Второй, но я вернусь к этому, то, что я говорил в прошлый раз. Но, первый закон этот, надо сегодняшний закон. В прошлый раз я говорил о первом законе уже, а сегодня второй закон. Надо что-то делать. Вы должны что-то делать. Но, по поводу делать, я также понимаю, что в нашей церкви и в нашей стране многие люди делают, но то, что мы зарабатываем, не хватает. Правильно мы говорим? Кто убедился в этом, что да, мы делаем, но нету концов. Правильно? Как этот вопрос решить? Это поэтому я привожу к тому, что я сказал первое, в прошлой неделе. Что нужно нам выработать у себя культуру какую? Сбережения. Мы делаем что-то. Допустим, даже если будут платить мне всего лишь 500 гривен, $100. Допустим, вы получаете $100 в месяц. Если у меня будет культура сбережения, через 10 лет, если даже я не стану миллионером, $100, получаю $100 в месяц. Через 10 лет я стану абсолютно финансово независимо, если я знаю, как законы деньги работают, как законы богатства работают. Но я платите мне по $10, по $100 в месяц, и я на сегодняшний день, и пользуясь тем, что я уже знаю, я вам точно говорю одно. Знаете что? Это будет вас шокировать. Через 10 лет, уже благодаря тому, что я знаю, я через 10 лет не только буду за финансово независимым, я заработаю $1 миллион через 10 лет. У нас наша церковь уже 10 лет, и до сих пор я не заработал $1 миллион. Вы знаете почему? Я не знал законы денег. Теперь я уже знаю эти законы. И точно знаю, что через 10 лет я буду иметь $1 миллион. А мне не надо даже через 10 лет. Я сейчас работаю над собой, начинаю впускать законы в жизни, что через пару лет буду иметь это. Как это делать? Это то, что я хочу вам передать. Значит, допустим, я работаю, делаю и получаю $100 в месяц. 500 гривен. Но то, что мы должны понять, как закон железно. Во-первых, определенные суммы денег, которые мы с вами зарабатываем, не принадлежит нам. Напишите это себе. То, что мне дают, я должен железно знать, что определенные части, эти финансы, которые мне дают,
а нам не принадлежит. Что мне не принадлежит? Десятина не принадлежит мне? Не, платежи это такое дело относительно. Десятина принадлежит Богу, а потом есть определенные вещи, которые я обязан делать как верующий. И чтобы безопасить, чтобы гарантировать свой успех на будущее, что Бог будет благословить, что со стороны Бога не будет проблем. Это десятина, это пожертвование, и то, что я сею людям. Пожертвование должно быть не только в церкви, пожертвование должно быть тоже в виде посея другим людям, помощи. Даже если гривну вы даете кому-то, все равно дайте. Будьте даятелем. Потому что если вы будете давать, написано давайте и даться вам. Тогда вам дастся. Но если вы не даете никому, никто вам никогда не вспомнит. Вас никогда не вспомнит. Вот такой закон есть. Можно говорить, 15% вы даете Богу, и это самое. И другим людям, или что, как там ситуация. Но то, что я говорю, что не принадлежит вам, это вот эти. Но остальные, скажем, 80%, да, которые мы считаем, что принадлежит нам, что мы с ними делаем? Мы платим, мне нужно 4 человека, девушки, мужчины. Бегом сюда, 4-5. Не надо, потому что вам надо переводить. Видите, молодые, что вы активны, но вы же не понимаете, что я... Переводчица, идет переводчица. Молодая, что она шустрая. Но послушайте, допустим, у меня осталось $80 в кармане. Что мы обычно делаем? Я иду сразу и плачу за ком. Давайте скажем, что это человек, который коммунальные услуги все собирает. Такой... В здоровом теле здоровый дух. Конечно, если ты собирал все квартирные платежи, то будет здоровый тело. Не, я пошутил. Но ничего. Допустим, ты собираешь платежи все у всех. Короче, у меня 80. Я иду $10 на платежи. Я иду $10. Не, может быть мало. Но я не важно. Я сравнительно говорю. Хорошо, 20% на платежи. Еще 2. Тише просто, послушайте. $20, 20% моей зарплаты на платежи. Мы будем говорить не долларах или гривна. Мы будем говорить процентах, хорошо? 20% на платежи, 20% на кушание, на целый месяц, на продукты. Еще сколько на сумме обязательно тратим? Транспортные расходы. Транспорт и какие-то свои нужды, свои расходы, какие-то мелкие расходы, да? Еще 20%. Так? Осталось из 80%, мы уже 60 отдали. Осталось только 20%. И может быть, что мы тогда будем делать с остальными 20%? Обычно, что мы делаем? Мы тратим эти же остальные 20%, как попалось. Мы его тратим, но мы придумаем, но у меня обуви уже не современные. Допустим, кто-то говорит, а у меня еще нет мобильного. Но уже джинсы появились дешевле, чем UMC. Я себе возьму мобилку. И он себе берет мобилку. Вот у него мобилка. Сколько ты зарабатываешь, дорогой мой, месяц? 200 гривен. Месяц? Да. Зарабатываешь? Да. А сколько тратишь на эту штуку, которая здесь висит? Где-то 20 гривен. Или он, может быть, я не понимаю? Я правильно пользуюсь телефоном. Нет, ладно, ты говоришь, ты используешь 20 гривен на этот месяц. Откуда тогда ты его взял, если ты зарабатываешь только 10 гривен в месяц?
Благословили меня. Не важно. Откуда ты взял 20 гривен, если у тебя только зарплата 10 гривен? Не-не, у меня зарплата 200 гривней. А что ты сказал только что? 200 говорил? А, 200. На телефон. Я думал, что ты сказал 10. Значит, 200 гривен. Класс. 200 гривен в месяц. И, молодец, 20 тратит на телефон. 10%. То есть 20% на это, 20%, 10% на телефон, еще 10% на что-то обязательно появится. Я вам точно говорю. Еще 10% надо будет тратить на... Ну, газ тут, да? Или духи там, да? Правильно, я так и думал, да. Телейские расходы. Но слушайте меня сюда. Внимательно. Даже если он получает 200 гривен в месяц, хотя при условии Украины сегодняшней, даже если это будет упадническое, молодому человеку, как он, непростительно работать на 200 гривен. Кто-нибудь слушает меня или нет? Но, потому что если ты, даже пенсионеры сейчас 300 гривен будут получать. Поэтому 200 гривен, значит, я не знаю, если хочется, если действительно хочется, можно больше 200 гривен получать. Но не будем об этом. Допустим, он 200 гривен получает. Теперь слушай меня. Из-за того, что у нас нету традиций и культуры сбережения, что мы делаем? А сколько у тебя сбережений в месяц? Ну, я где-то, Короче, понятно. Если ты знал, тебе сразу сказал, где-то, нету политика. Если есть политика, сколько у тебя сбережений? Ты сразу знаешь, 20 гривен в месяц, допустим, или 30. Слушайте меня сюда, братья и сестры. Обязательно, в обязательном порядке, у всех нас должно быть сбережение от 10%. Если вы очень мало, мало, как у него 20 гривен, как у него 200 гривен он получает в месяц. Должно быть минимум, самый минимум, хотя бы 10% из того, что ты получаешь. Значит, 20 гривен как минимум. Он должен сбережение. И вы думаете, что такое 20 гривен? Слушайте, на самом деле, что такое 20 гривен? 20 гривен ты никуда не пойдешь. 20 гривен ты ничего не сделаешь. Но, это для тех, которые мало получают. Но для тех, которые еще чуть-чуть что-то получают, у вас должно быть от 10% до 50% сбережения. Пишите это себе, это важно. Я начну только сейчас говорить суд. Если у вас 1000 гривен, нужно сбережать хотя бы 20%. То есть, слушайте меня, пожалуйста, если вы получаете 1000 гривен и вы сохраняете 20%, это сколько будет? 200 гривен. Значит, 200 гривен каждый месяц. Now, если вы получаете 5000 гривен, я бы вас посоветовал сбережать 40%. Сберегать или 50, до 50. То есть, тем выше твои зарплаты становятся, тем выше ты поднимаешь уровень твоего сбережения. Почему нужно? Я не хочу, чтобы кто-то ходился. Я так хочу, чтобы вы это поняли. Я работал. Я получил $100. Из моих $100 я понял, что Бог создал меня. Он дал мне силу работать. Он дал мне воздух, который я дышу. Он дал мне здоровье трудиться. Он дал мне семью, которой я наслаждаюсь. Все от Него. И на Него полагаюсь. Я от Него все получаю. Поэтому 10% Ему не то, что слишком много. Это немного, это наоборот мало. Поэтому я буду Богу давать Божьему. А потом 5%, которые я пожертвовал там или делаю добро другим людям. Почему это нужно? Я понимаю, кроме десятины, я еще должен сеять. Кто не сеет, кто не ждет.
Если я не буду давать, мне не дастся. Поэтому я тоже обеспечиваю себе возможность. В духовном мире я открываю окно. Я убираю препятствия со своей стороны. Поэтому, скажем, осталось это 80%. Слушайте меня сейчас. Все смотрят на меня сейчас. Очень важно. Я заработал $100 и иду сразу, плачу, но как тебе? За жилье. Коммунальным людям, коммунальным людям даю 10%, или сколько? 20 мы сказали. Мы сказали 20%. Не, мы говорили за 20. Ему 20. Мы за 20 говорим. Вы теперь успокойтесь пока. Только послушайте меня. То я не говорю за цифры сейчас, просто логику. Послушайте меня до конца, то мы не уловим то, что я хочу сказать. Я даю ему 20% моей зарплаты. На еду и так далее тоже 20%. На транспорт и все другие мелкие нужды 20%. Теперь слушайте меня сюда. Но и зачастую большинство из нас не даем десятину, не даем ничего, и остальные 20% на ветер тоже пускаем, на что-то угодно. Слушайте, смотрите сюда. Я заработал $100. В конце месяца, после того, как я дал этому 20, что у меня, или еще кому-то 20, получается, что у меня вообще не остается ничего. Теперь послушайте. То, что я ему дал, это то же самое, что я оплачиваю ему, его жилье. Ну, это не государство. За счет моих деньги, маленькие, которые так мелкие, я оплачивал работникам коммунальной структуры ЖЭКа. За счет моих денег, мизерные деньги, я оплачиваю мой гастроном, как мы называем, это те гастроном, да, продукты. Я оплачиваю гастроном и оплачиваю, не смейтесь сейчас, слушайте, чтобы понять смысл, куда я иду. Вы, другими словами, вы кормите этому человеку, у кого вы купили продукты эти. И вы кормите, и кормили, только что покормили. 20% вашими доходами покормили служащего. Ты кормишь и оплачиваешь твои деньги, твои рабочие пота работника агронома. И ты же кормишь из твоих 100 маленьких денег, ты отдаешь, оно же у тебя не остается. Ты отдаешь транспорту, не только транспорту, и все мелкие расходы, всяким мелким расходам. Ты приносишь им домой на стол еду. Но не только ты, и миллион других, как ты. Вы приносите им на стол кушать. Вы приносите им на стол кушать. Ты приносишь ему на стол кушать. Еще кто-то купил, вот, он 200 гривен зарабатывает. Еще UMC, или как там, джинс, вот, молодой джинс, или UMC, или Киевстар, который без тебя уже обогатился. Который может тебя продать живую и дать тебе миллионы за тебя вообще. Мы еще им кормим за счет бедных ваших карманов и за счет, потому что мы имеем желание, которое мы не можем обуздать, и мы имеем желание, которое вводит нас и которое руководит нами. Но ты $100 твои разбросал. Даже порой мы не знаем, куда эти деньги идут. Мы даже не знаем, кому мы кормим. Просто исчезает и все. Слушайте меня, подумайте со мной. Неужели это неразумно платить самому себе так же? Возбережение – это то, как ты платишь себе самому за тот труд, который ты совершил, и за тот пот, который ты вылил. Непонятно вам? Оставь себе что-нибудь, чего тебе отдать все, чтобы другой кушал с тебя, чтобы третий кушал себе, чтобы четвертый кушал себе, а себе самому тебе, ты о себе думаешь? Подумай о себе, а?
И не важно, сколько тебе получаешь, мало или большой. И не важно, какие расходы у тебя есть. Кто-то говорит, а расходы слишком дорого. Много слишком расходов. Послушайте меня сюда. Допустим, много расходов. Но из этих всех расходов, вы знаете, что расходы вообще-то наши, это в основном идут на наши потребности. Или на наши желания. Хотения, потребности и так далее. Поймите, друзья, что потребности и желания это бесконечные, как называется, это инфинитим, или как, хорошо, я не могу. Это, без конца. Вы знаете, как потребности без конца, как это в экономике написано, как говорится, потребность без конца. Желание и потребности, это не имеет грани, нету конца. Безграничный. Допустим, даже если он начнет зарабатывать $2000 в месяц, гарантирую вам, что это вам не будет хватать. Если мы спросим здесь, кто зарабатывает $2000, если кто-то, кто примерно, на вас не будем смотреть, не бойтесь, примерно, кто зарабатывает до $2000 в месяц, есть такие люди? Хорошо, это вам хватает, моя сестра, или нет? У вас машина есть? А? Нету машины. У вас машина есть? Нету машины. И вы зарабатываете $2000. Значит, это уже не хватает. Если у вас нету машины, значит, это уже не хватает. Потому что это, по крайней мере, не хватает, чтобы купить машину. Теперь послушайте еще другой. Даже если вы будете зарабатывать $10,000 в месяц, и это тоже будет не хватать. Потому что это хватит на очередную потребность, допустим, машину, хватит на машину, $10,000 в месяц. Но я вам скажу другое. Но $10,000 в месяц, даже хватит на машину, но на что-то другое уже не хватит. Допустим, на дом уже не хватит. Чему я говорю? Потребность – это такая штука, которая постоянно имеет тенденцию расти. И потребность всегда будет расти, потому как растет твоя зарплата и твой доход. Итак, что мы должны делать? Это не аргумент говорит. У меня потребности, поэтому у меня нету сбережения. Это не аргумент. Потому что у тебя будет $10,000 в месяц зарплата. И все равно у тебя также и не будет сбережения, потому что не будет хватать. Не хватает на машину и не хватает на домик. Поэтому либо ты залезешь в долг, либо ты еще куда-то залазиваешь. Проблема. Поэтому какое решение? Очень просто. Во-первых, не забудь это никогда. Ты платишь всем подряд. Плати себе. Не забудь об этом. И как определить, что тебе платить? Я сказал вам уже, от 10% до 50% должен быть твой, который ты заслуживаешь. Почему это нужно и важно? Тебе надо постараться сберегать стартовый капитал, чтобы создать платформу себе. Допустим, ты сберегаешь всего лишь 20 гривен каждый месяц. В конце года сколько это будет? 240. 240. И вы думаете, ну что такое 240 гривен? Ну 240. Это счета 2 минуты растраты. Молодец. Но поймите, друзья, если мы будем вот так смотреть, что малое и маленькое это ничто, то мы будем соратниками расхитителей. Мы будем не то же самое, как расхитители. Мы то же самое, как расхитители. Любой человек, друзья, который пренебрегает малое, никогда не будет иметь большое. Потому что всякое большое начинается с чего? Не слышу.
Мы не пренебрегаем малое. Поэтому даже 20 гривен в месяц это уже что-то. Почему нельзя его пренебрегать? Допустим, через год, или в конце года, это уже будет 240. И через год это уже будет сколько? 480. Но, не надо ждать через год. Даже после конце года, возьми твой 240, найди человека, которого ты знаешь, что у него лучшие дела идут, чем у тебя. И эти деньги, которые у тебя есть, вот этот принцип, я сейчас вам рассказываю законы деньги и законы богатства. Как богатство приходит? Богатство приходит только те, которые знают законы богатства. И как размножать малое, чтобы оно стало большое. Вот как закон богатства работает. И богатство придут только тем, которые следуют законы. Не количеством, с чего ты начинаешь. Это не важно, с чего ты начинаешь количество. Важно, чтобы понимание было. И важно, чтобы у тебя было знание этого закона. Что нужно тогда делать дальше? Ты берешь это 200 гривен, 240, может быть 200 берешь, и говоришь, слушай, чем ты занимаешься? Машинами. Машинным бизнесом. Ты говоришь, как Артем, да? Артем, я знаю, что у тебя дела больше идут, чем меня. У тебя есть машина, ты ездишь на хорошие машины, ты молодой человек, но у меня нет денег. Ты знаешь, что он брат, надо проверить, кому ты очень доверяешь твои деньги. Ты проверяешь, что он хороший человек, он тебя понимает, он тебя любит, он твой друг. Ты скажешь ему, я у тебя ничего не прошу. Не надо дать мне ничего. Это уже хорошо. Все богатые люди, когда вы подходите к ним и просите у них деньги, помогите мне на лекарства, помогите мне на то, они раздражаются. Они ненавидят людей, которые просят у них чего-то. Потому что они знают цену деньги, что они заработали его своим потом. Поэтому никогда не ходить просить деньги ни у кого вообще. Имей дисциплину. Потому что сколько тебе не дали, если у тебя нет закона сбережения и нет других дисциплин, по которым деньги работают, тебе дадут. Еще сегодня, ты будешь послезавтра идти все равно просить. Понимаете, что я имею в виду? Поэтому ты говоришь, я ничего у тебя не прошу и не хочу просить. Но у меня вот за год я сберегал 240 гривен. Я хочу тебе в твой бизнес, возьми меня с собой. Может быть, даже не как партнер пока, потому что у меня мало слишком. Ты занимаешься машинами. Пожалуйста, возьми мои 200 гривен. Я не знаю, какой процент. Может быть, это даже никакой не процент. Раскручивай. Возьми, добавь к твоим деньгам, которые ты раскручиваешь. И какой ты посчитаешь, что нужно будет мой прибыль. И мой выход, мой прибыль, или интерес, или в конце года, или в конце месяца, ты мне дашь. Поймите, друзья, он, беря эти деньги, почему ты даешь ему, а не самому себе подписать за что-то начать? Во-первых, 240 гривен слишком мало, чтобы что-то начинать. Хотя не слишком мало для людей, которые думают. Потому что у меня уже был, я уже в прошлый раз рассказывал, члены моей церкви здесь, которые начинали 10 гривен, начали покупать кульки с одного рынка на другой продавать, и сейчас у него тушки в 4 рынках города. То есть можно не то, что с 200 гривен, можно с 10 даже начать. Но вот другой способ, это вот идти и сказать, потому что это может быть мало для того, что ты хочешь. Во-вторых, это человек, раз у него что-то получается, он смог заработать деньги, не украл. Вы должны проверить. Есть некоторые люди, которые крадут деньги, они не бизнесмены. Если он крадет деньги, он и твои крадет. Но если он работает честным трудом и смог дойти до этого места, значит он кое-что знает. Он знает закон, как деньги на него работают. Поэтому вы даете ему, чтобы ваши деньги начали работать, чтобы он пустил его на работу вместо вас. Потому что вы еще не знаете, как оно работает. Поэтому эти 200 ваши гривны, которые вы дали ему, он пустил. И благодаря тому, и третья причина, почему вы лучше дать ему, благодаря тому, что его оборот намного больше, чем ваши 200 гривен оборот, то, что это прибыль, которая дастся вам,
Ana namnoga bude display iti, shem ve maglebe ishio God na kapit. Понимаете меня или нет? Допустим, если даже на эти 200 гривны вы получите 20 гривны в месяц, это уже параллельный доход плюс ваши работы. Вы помните, вы же еще каждый месяц получаете 200 гривны дальше. И каждый месяц вы опять откладываете по 20 гривны. И помимо 20 гривен, которые вы откладываете, то, что вы откладывали раньше, уже приносит вам дополнительные 20 гривен. Получается, что уже не 20 гривен каждый месяц получается, а 40. А если там дело идет хорошо, то через месяц или каждый месяц оно будет больше, то, что он работает. Оно будет больше, чем 20 гривен каждый месяц. Вы понимаете, что я говорю, да? А потом через год вы сможете уже на другое право вообще говорить. Но вы должны также с ним сотрудничать, с ним общаться, говорить с ним, собирать у него знания. Самое главное, друзья, что богатые люди могут вам дать, это не деньги, это идеи. И человек, который делает первый шаг, который начинает что-то брать ответственность за свою судьбу и начинает что-то делать, я вам говорю, Бог идет ему навстречу. Так же. Может быть, он вам подскажет какую-то вещь, что нужно делать. И вам тогда не придется работать всю жизнь официанткой на работе, или секретаршей, или еще кем-то. Вы можете уже постепенно понимать законы жизни. Но вы понимаете, что 20 гривен, которые он вам заработал, да, и которые вы накопляете, не надо никогда тратить его. Поймите, это закон железный. То, что вы откладываете, это не ваше. Это для кому? Это для кого? Это для человека под именем завтра. Это для завтрашнего дня. Это для человека под именем будущее. Итак, слушайте дальше. Эти 20 гривен, которые он принес в конце месяца, не заработал через бизнес, это, поймите, друзья, не надо не только его не тратить, также не надо дать ему лежать. Деньги не должны лежать. Что оно должно делать? Вы опять даете это на раскрутку в этот же месяц. То есть это то же самое, что у меня есть. Спасибо вам большое, ребят, сядьте. Нет, я остался. Это то же самое, что у меня. Ну, вы помните, когда рабы были, рабовладельца, да? Допустим, мы будем использовать этот язык, рабовладельца, хорошо? Не смущайтесь, не бойтесь. Допустим, я рабовладелец, и я, это, что такое раб? Это мои деньги, мои 200 гривен, это мой раб. Вы должны превратить ваши деньги на раб. Знаете, есть два категории людей. Два отношения к деньгам, вернее. Либо есть одни люди, кому деньги служат, как раб, а есть другие люди, которые сами служат деньги. Они рабы на деньги. Они на деньги работают, а деньги не работают на них. Так что мой раб – это мои 200 гривен. То есть мы должны заставить деньги быть нашими рабами. Хорошо, я уже имею эти 240, которые я вложил, это мой раб. Но не только используйте вложение, как вложение ваши 240, чтобы заставить его работать на вас. Заставьте это раб ваш, чтобы он женился, выдайте ему замуж, но это как бизнес, да, инвестиции, и сделайте, чтобы он родил вам еще одного ребенка. Если то жадничает, не хочет выдавать своих рабов замуж, или, чтобы они женились, то этот раб, конечно, поработает над тобой хорошо. С тобой, поработает для тебя полностью, но он стареет. Он стареет, а потом он умрет. Если он родил детей, то он будет работать, одновременно растет его дети,
и дети его будут работать на тебе, и они тоже женятся, и они тоже будут работать. Короче, что я имею в виду? Твой 240. Вы понимаете, что я... Твой 240, когда 20 это получил, ты получил каждый месяц, это 20 гривен, которые от этого машины, которые он раскрутил тебе. Никогда не положи это 20, как ты первый раз ложил. Это только первый раз тебе надо было вот так накоплять на целый год. На этот раз не надо так уже делать, потому что у тебя уже что-то идет, как инвестиция. Возьми это 20, добавь тому то, что у тебя уже идет, заставь сделать его рабом опять. Он не должен лежать. Даже если он маленький, пускай он добавится к процессу, который уже идет. И каждый месяц будет еще другой, добавь его опять тоже к этому, чтобы он работал на тебя. Вы понимаете, что я стараюсь говорить? Или непонятно? Значит, спасибо. Путь к всякому благосостоянию заключается в том, чтобы иметь сбережение. Но часто мы говорим, сбережение невозможно. Потому что расходы там, потому что за то надо платить. Вы знаете, потребности без конца, бесконечные они. Но дисциплина и самодисциплина. Допустим, этот парень, он получает 200 гривен в месяц. Я получаю, наверное, 1000 раз больше, чем он получает. Но я вам кое-что скажу, вы не поверите. У меня, или 100 раз больше, у меня нет мобильного. Как я могу быть пастором такой церкви и не иметь мобильного? Это зависит от ваших приоритетов. Это твой приоритет. Я вижу много таких людей. И мобильный, и машина, и все крутой, и яхта. Они уже... Пожалуйста, это твой приоритет. Но это не входит в мой приоритет. И я пастор Сандей. 1000 людей на тебя со мной связаться. А у меня нет мобильного. Потому что это не мой приоритет на сегодняшний день. Вы думаете, что я шушу? Вы поверили, что у меня нет мобильного? Да? Могу купить, но я его не умею, потому что это не мой приоритет. Допустим, у меня рубашек дома может быть, я не знаю, может быть 20 или 50. Но мне не надо 50 рубашек. Мне даже не надо 20, мне даже не надо 10. Но, знаете, как плод двигает нас, да? Хочется больше, хочется новое, хочется ходить, посмотреть, хочется... У меня обуви, наверное, 10 или сколько, или больше. Больше кто-то вообще говорит мне. Но на самом деле мне не нужны 10 обуви. Мне нужно, может быть, 1 или 2 рубашка. У меня гасту, я не знаю, наверное, 20 или сколько. Но мне не нужно это. Мы всегда можем урезать свои расходы, свои потребности. Мы всегда можем укорить свои потребности. Это не проблема. Мы можем все это урезать сегодня, чтобы на завтра мы могли иметь источник. Давайте я вам скажу, что такое настоящее богатство. Настоящее богатство – это не сколько ты получаешь в месяц. Потому что сколько бы ты не получал в месяц, будет не хватать. Но я вам скажу, что такое настоящее богатство. Настоящее богатство – это умение и способность иметь жилье, жилье по-украински, жерело, источник, жерело, месторождение, источник, который, откуда постоянно что-то течет. Источник, который не высыхается. Источник, который постоянно дает тебе воду. Это как водопад, который у тебя постоянно идет. Вот это настоящее богатство.
Если у тебя водопад это, или источник это, или жерло это, или у вас месторождение это месторождение это бизнес, это то машину, который крутит постоянно, это то, который на тебе работает. Не важно, сколько моя пока в кармане, но если у меня месторождение, я знаю, что сейчас закончится, но течет источник, ну, как это, поток течет ко мне в карман. Но даже если у меня нет источника, но у меня зарплата, допустим, по $50 000 в год или в месяц, без источника, без месторождения, оно скоро, этот карман опустится. Вы понимаете, как закон богатства работает? Допустим, кто-то говорит, а я не имею чего начать. Вы помните, когда я говорил тогда, почему я говорил за квартиры? Люди некоторые меня с камнями не бросали. Когда я говорил, что можно продать квартиру, а потом купить меньше, а потом начинать крутить остальные. Потому что люди не имеют понимания о законах денег. Деньги, поверьте мне, я ваш пастор, и я верю в чудеса. Я верю в чудеса, как никто не верил. Но я вам говорю, что чудеса не будет в отношении деньга. Бог его не печатает на небе. Надо уметь знать, надо знать законы денег. Надо знать, как деньги работают. Надо знать, как с ним поступать. Вот деньги идут только тем, которые знают законы, как деньги работают. Деньги не сыплятся с неба. Правильно говорю или нет? Поняли меня или нет?